Это просто, что э, надо на это потратить время, и надо это захотеть. И ты это даже не хочешь. Ты думаешь, что жизнь такая длинная, и что за жизнь ты все успеешь, а что не успеешь, ну ладно. Да не, еще, еще бы не встыгаем. Ну что, ну что встыгаем. Что? Изучить буквицу, устроить возрождение человечества. Сколько встыгну, сколько Вот. То есть получается, тебе же предки не сказали, сколько дадим там тела, столько и дадим там. Например, одна рука будет пол ноги э, и четверть легкого. А далее воплощение нормальное. Далее э, относительно мозг нормальный, чтобы ты понял, что надо веды изучать. Далее возможность веды изучать. То есть все наилучшие возможности. Ну так, но они дали мне те задатки, с которыми я Ось ну щось там тварини, наприклад, можуть з різною швидкістю якби, долати певний простір. Правильно ж? Так само і люди якби в різні швидкості можуть виконувати свої обов'язки. Просто деякі не розуміють цінність того, що більш важно. І вони ковіряються в якомусь то дерьме. И, конечно же, они исполняют по отношению к тому какие-то обязанности, а то, что самое главное, они исполняют. Ну да, есть такое. Ну если, допустим, даже пример с обычной школы приводить, то можно же говорить, что каждому по-разному дается, и что каждый по-разному одаренный. Ну, по факту один учится, а другие там или курят где-нибудь сбоку, или там еще что-то делают или просто сидят и ждут, когда это все закончится. И здесь просто от выбора каждого отдельно взятого существа. Ну и, соответственно, то, что человек учится, конечно, изучит. Но это не значит, что те, кто занимаются идиотизмом, не могли бы изучить то же самое. Не, ну может двое учиться, но один, ну, Вивча, інший ковид, інший, то и, все. и один за роки, а інший это за три а это Это обусловлено только целями самого человека. Если ему это не надо изучать, или он это изучает так, потому что это надо для какого-то там дела, но на самом деле глубинно ему это явление не надо то он и будет его изучать так относительно поверхность. А если человек все кинет на то, чтобы изучить это дело, и сам сдохнуть будет готов, лишь бы изучить, то, конечно, он изучит это максимально быстро. Причем здесь еще вопрос в частности, что некоторые люди говорят, ну мы хотим там духовно развиваться, а на самом деле они хотят со своими хлюхами сидеть и имитировать какое-то духовное развитие. И не до конца разобрались, что духовное развитие означает, что все грюки нужно похоронить, забыть и закопать и так дальше. Это выбор конкретно каждого отдельно взятого человека. И каждый из нас так или иначе помрет. Ну добрый, я вот таким, допустим, бедем на гору. Вот там себе люди собрались и поднимаются на гору. І е, пройшли вони там 100 метрів вгору і зупинились собі на привалі на стоянку, тому що ну там красивий краєвид, припустимо, чи ще щось таке. Постояли, постояли, вирішили ще на два дні залишити. Залишили ще на два дні. Все, наприклад, їм там. Вони йдуть далі вгору. Ще це, це пройшли. Побачили цікаву пещеру. О, давайте поживемо в цій пещері, будну так, ну, це, це ну. дебіли саме це дебіли саме настоять. Чому? Потому что если их задача подняться на гору, то тогда есть только гора и все. А mm -hmm. если их не задача подняться на гору, а доследующие... Зачем? Ну такая у них цель, это им интересно. Вот ты аргументуешься в конце концов тем, что интересно или неинтересно. Э, вообще, допустим, то, что э, я называю интересно для меня, это интересно не потому что просто интересно из какой-то хрени, а потому что это интересно и нужно, исходя из того, что в конце концов это должно привести к духовному развитию и совершенствованию человечества и так далее и тому подобное. Вот это я называю интересно. А не просто, что там вот... Ну добро. А можливы... Его... Вони зустрінуть якийсь дуже тяжкий о, там промір ну, не знаю, етап дороги, якийсь там перевал під підйомі на гору. Але той досвід, який вони отримали, просидівши два дні е, там е, на цьому, чи якась там зустріч, чи ще щось, не знаю що будь-що, е, якраз зіграла важливу роль там, потім в підйомі на гору. Ну то, кто разумеешь, получается. Да? Ну то есть может быть, если они э, там э, настолько дебильные, что вместо того, чтобы подниматься э, на вершину, ковыряются в каких-то там, так сказать, красивых краевидах той горы, то может быть кто-нибудь из высших существ, понимая, что надо этих дебилов как-то сдвинуть с места, пошлет им какую-то полезную встречу или что-то такое, не исключают. В принципе, так боги и, Бог и делают. Боги и так, смотри, человечеству дали веды, но человечество не сохранило и не оценило это дело. Боги и так сделали сам мир, окружающий нас, также, по сути дела, средоточием вед. Как тебе непонятно, допустим, почему везде в структуре мироздания указано, что путь вверх к развитию. А это просто Всевышний сделал, что даже если сами тексты вет потеряются, чтобы разумный человек, осмысляя мироздание, смог все равно найти э, путь, куда идти. Даже относительно той же пищи и э, экскрементов. То есть, допустим, человек поел растительную пищу, отложил экскременты. И как получается, что экскременты, соединившись с почвой, и зарядившись солнечным светом, дают э, возможность взрастать новой пищи. То есть Всевышний указывает, что Он нам дает что-то, мы это неправильно используем, превращаем в экскремент, и все равно Он и Матушка Природа дают снова возможность э, создать нам что-то полезное, чтобы мы это использовали на развитие, а не на создание экскрементов и то, что центр везде. Ну, много идей, которые конкретно вмонтированы в природу, э, и идей, которые непосредственно дают ключи к духовному развитию. Ну, ты понял, о чем я? Вот. А, да. Ну, это одна грань, когда, допустим, я или ты, или кто угодно будет осмыслять э, именно природу, именно Вселенную, реальность такую, как она есть, и понимать, почему, допустим, атомы, задумываться о строениях атомов, это одно, это то, что нужно делать. А есть хрень, когда там, не знаю, искать, к примеру, крестовые шурупы и думать, что это знаки Ратаи. Или искать вселенские послания в каких-то неровностях асфальта или послания и буквы в группировке слов в газете или еще что-то такое, в чем в принципе богами смысл не предусмотрен. Если какие-то черти туда э, какую-то идею вложат и голову твою туда повернут, чтобы ты эту идею увидел, то это не значит, что это нужно тебе для развития. Так же, Шевиков? Ну так аж уж не так. Вселенная, это место, где Всевышний изначально дал путь к развитию, и еще раз дал путь к развитию, и пророков посылал, и боги воплощались. Просто потому что разнообразные придурки, одни им пекло нравится, потому что они там утоляют жажду причинения вреда, хотя другие сразу над ними утоляют эту же жажду причинения вреда. И эти дебилы никак не поймут, что пока они будут испытывать жажду причинения вреда, они постоянно будут сидеть в пекле, и другие постоянно им будут этот вред причинять. Вот средние земные хрюшки, они привязались к тому, что вот они такие хрюшки, они не хотят ни в пекло и развиваться не хотят. Вот там поспать там вместо того, чтобы мантры читать там поесть хотят из голода не умирал и причем да, даже как бы это далеко не самый худший из представителей наверное один из самых лучших из представителей нынешнего человечества а если их таких каких-то самых таких худших взять, то это вообще хуже чем животные они сами не понимают вообще зачем они что они кто они и не хотят понимать им говоришь что трупятся нельзя есть что это вредно а они такие снова им объяснишь три раза они в разговор возвращается как к исходной точке, они как это все забывают потому что у них стоит глюк что хочется и они этим руководствуют а эзотерики допустим эзотерики что эзотерики если религиозные фанатики они изучают ну христиане они изучат там чуть-чуть Библии там и послушают, что Пофь им сказал, им вот этих каких-то осколков чего-то, чего они так и не поняли, как они считают, будет хватать на всю жизнь. Они дальше и не полезут. Фанатики, но зато убьют за свою религию кого угодно. А эзотерики это другая зараза, другая грань, как бы, другая как бы, обратная сторона фанатика, можно сказать. Потому что религиозные фанатики только в своем колодце сидят, а эзотерики изучают все и при этом вообще ничему не следуют. И такие говорят, ну что ж, вот есть тот путь, этот путь, что ж не так, или да то иллюзия, и это иллюзия. Ну, к примеру, смотри, вот ты поставишь вот эту постановку свою театральную. И понятно, что действия, которые будут на сцене, это иллюзия. Но если кто-то, к примеру, в ходе постановки захочет зарезать другого человека и скажет, ну да все же это иллюзия, это же мы на сцене делаем, то я думаю, что тебе не понравится, чтобы это делали. Там так же ж? И тому человеку, которого захотят зарезать, тоже не понравится. Потому что он скажет, нет, это уже не иллюзия. Хоть да, это на сцене, хоть да, это в постановке, но как бы не надо зарезать так, чтобы на совсем. А в материальном мире, хоть и иллюзий много, и хоть и структура его иллюзорна, но обязанности наши, дхарма наша, она не иллюзорна, дхарма наша, она, э, э, это, ну, дхарма непосредственно. Слово дхарма означает, как неотъемлемые какие-то свойства, которые вложены в Всевышнем и которые являются отображением духовной природы. Или и ты можешь что-то опровергнуть? Я здесь всему ну, как бы я всем исходен, что ты. И что и какая польза от твоего согласия, если ты потом просыпаться не хочешь? Да, <рес> да я хочу в перспективе прокидаться, почему? Да, вот ты хочешь в перспективе, как ты сказал. Ну, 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 так все отбывается. Ну я. А вот ты мне рассказал я таки... ту штуку, посмотри, что значит ты с какой-то, с каким-то глюком, так сказать остаешься, даешь, чтобы этот глюк существовал, и постепенно сам глюк отпадает. Ну, сам не отпадали. Ну, как сам? Ну, ты приблизительно так сказал. То есть ты хочешь, чтобы сами глюки отпадали. А если ты понимаешь, что это глюк, почему же ты этот глюк не выкинуть? А ждать, чтобы он отпал. Ну что, я не в мясо есть, тыч, я не в... Смотри, полить, смотри, я не говорю, что ты совсем ничтожный, и что Все я не, не до цього. Я просто кажу, що з'являється, типу, ну, як, ідеї. ідея, і воно, ну, ну я, я не можу. Можливо, в тебе вдається ну, сказати собі, от я не буду спати місяць, і ти все з сьогоднішнього дня і не спиш місяць. Я не говорю собі, що я не буду спати місяць, тому що для мене взагалі не принципіально, що я не буду спати місяць. Ну я наприклад, тобто ти хочеш прибрати якийсь свій і ти відразу ж його прибираєш. Просто я розумію, зачем це треба. Якщо я ну. Смотри, самый простой пример. что если я иду там э, в поезд и там у меня ноутбук разрядится, то я там могу заснуть, если там мантры повторил, там на ноутбуке поработал, он разрядился уже. Почему бы не заснуть? А если допустим я знаю, что у меня э, есть еще нередактированные, к примеру, видеозаписи с Ливовских музеев, у меня есть нередактированная еще с Москвы куча лекций. А там, причем, достаточно нормальная была группа славян, и мы достаточно многие хорошие темы разбирали. Я их так до сих пор еще не отредактировал. Кроме того, куча ведических текстов, которые не перенабраны или не переведены. Поэтому я понимаю, что есть что делать. Я не ставлю задачу, щоб не спати, ради того, щоб не спати. Я і цього не мав на вас. Я просто кажу, що ти хочеш прибрати, наприклад, якісь свої глюк, і в тебе це, ну, і тобі на це не потрібно витрачати часу, а ти хоп і прибрав його. Можливо, в тебе так виходить. Ну я я так, просто не... розпираюся, із чого этот глюк происходит, э, или можно мне этот глюк не трогать, или мне нужно его ликвидировать и так дальше. Если я понимаю, что этот глюк реально мешает, то его надо уничтожить сразу же. Вот я, я и про скажу. Может, у тебя выходит вот так... Да не, оно не выходит, я это делаю. Оно само ничего не выйдет, если ну, это ну, не взять ну, и не значит, сделать. Значит, выходит сделать это в Так переформулирую. То в например... Выходит... Ни у кого ничего не выйдет, если человек не будет делать. А если человек встанет и начнет делать, и приложит нужные усилия, настойчивость, решительность... Усичивать все нужные качества, щоб это то вийде сразу. Же. Сили у цих всіх якостей моїх, яких ти перерахував, э, потрібно на довший час ніж наприклад тобі. Чи можливо якісь більш воїни чи ще щось таке? Да так би, здесь просто нужно понять. Ну, Я то... считаю, что Я уверен, что ты э, не просыпаешься как надо и много чего не делаешь, не из-за того, что тебе что-то мешает, а за то, что ты просто не до конца понимаешь, насколько это важно. Ну, на скикеце ну вошли его. Во, ты даже сейчас, это как вопрос, ну на скиксе ну, а, ну а так, ну а на скикетце Ну вошли его так, ну а ну щ... Это очень важно. К примеру, правильно просыпаться, важно, чтобы мозги правильно работали. И смотри, тебе как? Уже Боги и так авансом дали. Такое сознание, что ты уже хоть как можешь там и читать, и про Вселенную вот это думать, понимать, как там Алатара. Но они же тебе дали не просто для того, чтобы ты вот так сидел и, и что. И какая вот, если ты просто ну, сидишь там и сидишь, и ждешь, пока Боги тебе еще что-то дадут. Боги дали возможность, дали как бы почву, дали зерна, Давай развивай это сам уже. А для того, чтобы развивать сознание, нужно правильно просыпаться. К примеру, нужно ну, и ложиться желательно там где-то в часов десять, чтобы уже просыпаться там в часа 2-3. Ну ладно, можно даже не в 2-3 просыпаться. Ну хотя бы до 6. Это же не тяжело вообще. И учитывая то, что Солнце на Землю как раз во время рассвета идет та энергия, которая человека настраивает как следует, а там уже последующие энергии, они уже разрушают. Если получается, допустим, до шести ты лежишь, то ты как раз вот себя вот эта солнечная энергия рассвета входит, и ты встаешь такой весь готовый все. А если там ты в 12 проснешься, то уже в тебя войдет не солнечная энергия, потому что уже солнце не там, А, как бы где голова можна бути. Сонце вже сверху. А в тебе вже войдут енергії предпосылок к закату по сути дела. Я слухав про це лекцію, я знаю про це, я згоден про це з цим. Але ну, я але? те саме Снова буду повторювати. Наприклад, там, щоб повністю перестати їсти м'ясо, в мене пішов там рік припустити. Зачем? Мясо нецелесообразно удалить и все. Ну что? Ну, ну я же скажу, ну, ну а в людины людине, например, на цепи шло три роки, там, чипья. Потому что я знаю вот все все примеры, когда человек там годами бросает мясо, и, как правило, этот человек сам не знает почему. Или кто-то ему сказал, или человек недостаточно понимает, недоста... то есть нет достаточной осознанности, что это надо. Если человек имеет достаточно осознанность, что это надо, человек берет и перестает есть мясо. Потому что, чтобы мясо не есть, усилия вообще делать не надо. Мясо, оно, это как, не надо делать усилия, чтобы там алкоголь не пить. Потому что алкоголь сам не вырастает. Вот даже чтобы встать с кровати, это тоже нужно усилие сделать. А что там мясо не есть, усилий вообще не нужно делать. Неправда, и для сдвигания организма идти все, ну, как бы низкие, недоразвинутые искры, искры. Искренние... Никакие искры из твоего тела не выпрыгнут, не пойдут сами в магазин, не принесут мясо, и не начнут тебе его туда пихать куда. Ну так, але есть князь, который там рыбным... Рівнем прохладу, там, ой, не прохладу, промыслу, там, там, Митродату, там, а князя Кирилл Януковича, ну, так что... Так що... такого князя четвертовать, и все. Ну, то это значит, ну, в таком выпуске, это значит самогубство да, а, Нет. Ну, так, а я, а <реш> что значит тогда четвертовать? Ну, я не говорю, что, допустим, человек, который настолько не контролирует своего дела, чтобы его четвертого. Но вот таких вот политических деятелей, которые никчумные, их реально я считаю, что нужно четвертовать перед всем народом. Или даже не четвертовать, а убивать настолько страшным способом, чтобы у каких-то слабонервных женщин от страха выкидыши случались. И тогда никто не захочет занимать княжескую должность не имея надлежащего уровня сознания. А сейчас что? Если в древности знали, что там хоть да, права колоссальные, но и ответственность колоссальная. А сейчас что, вот знают, что можно там государство ограбить, сбежать и там на даче рядом с Путиным жить. И ничего ему нет. Конечно, сейчас всякие кнуры будут во главе государства стоять. В одном там кнур, в другом там поросенок, в третьем свиноматка в четвертом еще И они знают, что в случае их там кто-то стенки попытается приставить, они сбегут в другое государство, откупятся и так дальше. Да и перед кем что говорить, если народ такие же, даже еще ничтожнее хрюшки, чем они. Ну а на уровне тела нужно понимать, что это нецелесообразно. Вот даже тот же Янукович. Вот, если Янукович, как князь Украины,